Всем привет! Сегодня будет вторая часть сборки двигателя Yamaha Vox. Будем собирать сальник со стороны вариатора. Сальник я одел, сейчас буду прикручивать успокоитель цепи. Сейчас буду закручивать задний вариатор сцепления, ремень и передний вариатор. Так как здесь ремень чуть-чуть шире, чем втулка вариатора, под втулку подкладывается такая вот шайба. Переходим к сборке цилиндра и поршня. Промазываем прокладку маслом и собираем. Цилиндр также промазываем маслом.
перед сборкой поршня в цилиндр нужно выставить зазор расстояния между кольцами на поршне. Поршень установлен, собираем дальше. Сейчас буду одевать стопорное кольцо. Я уронил стопорное кольцо внутрь двигателя. Сейчас буду его доставать. Желательно, когда будете собирать, закрыть тряпкой коленвал, и тогда у вас не упадет туда стопорное кольцо. У меня есть такая вот магнитная указка, ею я буду доставать стопорное кольцо. Ну все, стопорное кольцо на месте. Продолжаю сборку.
Не забывайте установить прокладку под голову и второй успокоитель цепи. Приступаю к установке ГБЦ. Сейчас буду устанавливать звезду ГРМ по этой верхней метке. Для начала нам нужно выставить поршень в положение верхняя мертвая точка. И потом можно устанавливать звезду. Метка на звезде также должна быть напротив метки на коромысле. Вот так. Все, звезда установлена. Обе метки друг напротив друга. Не забывайте прикрутить болт на распредвал, иначе далеко вы не уедете.
буду устанавливать помпу. Вот этой вот втулкой крыльчатки нужно попасть в середину болта, чтобы распредвал мог всегда крутить помпу. На ощупь это не так уж легко сделать, поэтому я сниму крышку, чтобы было все видно. Все, помпа установлена, и выглядит это так. Шток входит в болт и всегда крутится. При сборке натяжителя нужно снять болт с пружиной, собрать натяжитель в закрытое положение, и можно устанавливать. Когда натяжитель будет закручен, нужно закрутить болт с пружиной, и тогда натяжитель откроется в такое положение, в какое нужно, не перетянув, не растянув цепь вашу ГРМ. Прикручивая инжектор, не забудьте подложить текстолитовую прокладку.
Буду устанавливать колесо и глушитель. Двигатель полностью собран. Буду устанавливать его на раму. Осталось все подключить, и можно пробовать заводить. Ну все, первый запуск.